Інформаційний блок. Доброго вечора тим, хто приєднався до нас щойно. Тема дня на каналі Кіровограти. Сьогодні у нас у гостях Олександр Чернявський, заступник голови обласного обласної державної адміністрації. Доброго вечора. вечора. дякую, що ви з нами. І перш ніж почнемо, хочу нагадати, що ми вже розповідали сьогодні про те, що відбулася зустріч під головуванням Олександра Олександровича із вантажоперевізниками, перевізниками, які мали свої питання, свої проблеми озвучили. І нагадаю, що протягом кількох останніх тижнів вони висловлювали ці влаштовували такі так Акції протесту, так. Отже, Олександр Олександрович, що сьогодні ви почули, з якими питаннями до вас прийшли люди, і чи мали ви відповіді на ці питання? Так, да, действительно, сьогодні у нас состоялся діалог. Я б мог сказати, що це была беседа за круглым столом, где були представители различных контролирующих органов, непосредственно работающих в отрасли, а именно отрасли грузовых перевозок. Сегодня были представители перевозчиков, которые изначально подготовились и пришли с теми проблемными вопросами, которые мы обсуждали. То есть я хочу сакцентировать, что это были не претензии, не требования, а действительно был диалог. Хороший, нормальный, мирный диалог. То есть мы сегодня обсуждали те проблемы, которые сегодня существуют в отрасли, а именно практические проблемы. То есть были озвучены такие вопросы, если не против, я их вот назову. Да, это усиление контроля за соблюдением действующего законодательства. То есть есть у нас законодательство, которое должны соблюдать все. И перевозчики как раз призывали к тому, чтобы у нас э, это законодательство соблюдали все. И в первую очередь мы обговаривали этот вопрос с контролирующими органами. Потому что контролировать э, соблюдение этого данного законодательства у нас есть специально уполномоченные органы. То есть в результате этого диалога мы э, сняли, скажем так, вопрос о порядке контроля, осуществлении данного контроля, потому что иногда желание не всегда, не, не всегда совпадает с теми требованиями, которые прописаны в нормативно-правовых актах. То есть были даны разъяснения. Единственное, к чему мы пришли, и у нас э, совместная позиция, это о том, что действующее законодательство должны соблюдать все без исключения. Попередньо я хочу нагадать глядачам, ишлось про те, что э, в э, звинувачивали правоохранителей, всех, кто следует за законом, про те, что выборково штрафуют кого-то, выборково зваживают автомобили, которые везут. Само про это мы сейчас говорим. Так, с вами? Да, вот как раз э, звучали что есть факты перевозок, на который не реагируют, то есть с превышением веса автомобиля, на который не реагируют сотрудники ГАИ и Укртрансинспекции. То есть у нас была возможность, которую я обещал неделю назад, встречаясь на дороге с перевозчиками, что будут руководители этих правоохранительных и контролирующих органов, где они могут напрямую задать в спокойной обстановке, обстановке диалога эти вопросы. То есть сегодня эти вопросы задавались. Мы, опять же, вместе пришли э к единому мнению, что никаких нарушений ни в стране, ни тем более в нашей Кировоградской области на наших дорогах быть не должно. И это не отрицали и представители правоохранительных органов, и контролирующих органов. И здесь у нас есть полное понимание. Иногда вопрос стоял, немножко споры, дискуссии были, что перевозчики хотели поставить там комплекс, там комплекс, знаете, на, возле одного объекта, возле другого объекта. Комплекс вы Майданова? Нет, нет, комплекс весовой, весовой комплекс, который может осуществлять контроль. Потому что у нас есть четко расположенный по графику площадки, где расположен комплекс и дежурство. Но по желанию перевозчиков, знаете, они хотели, давайте поставим, например, там, на выезде на Вабренецкую трассу, давайте поставим возле Лианы, вот я языком перевозчиков говорю. То есть мы говорили о том, что существует определенный порядок установки и проверки веса автомобилей. Поэтому мы пришли к тому, что они нам дадут перечень площадок, они готовят, где по их мнению целесообразно будет размещать данный весовой комплекс. То есть исходя из практического опыта где они считают больше, проходит как раз перегруженного транспорта. То есть этот список будет нам передан, и мы будем его рассматривать, обсуждать, чтобы действительно была возможность рассмотреть установки там этих комплексов. То есть ваш диалог фактически не он не завершится? Он идет. Я же хочу сказать, что он был в таком хорошем, добром русле, угу. действительно. Без, без эмоций практически, то есть обсуждение было. И даже мне понравилось, знаете, что э, вот этот формат нашего общения, он был сведен к тому, что даже дискуссии были среди перевозчиков. То есть у нас сидели с одной стороны перевозчики, с другой стороны сидели представители правоохранительных контролирующих органов. И когда те предложения перевозчиков, которые были озвучены, вы знаете, они вызывали резонанс среди самих перевозчиков я хотел бы сказать, той об ответственности. Одним из предложений было то, чтобы внести солидарную ответственность за, вернее, перевозчика, грузоотправителя и грузополучателя. И тут же сами перевозчики начали отвечать на вопрос своего коллеги, говоря о том же, а какую должен нести ответственность грузополучатель, если он еще не получил груз. То есть в ходе, скажем так, наших дискуссий некоторые вопросы снимались, которые изначально там на трассе стояли как бы актуальными в повестке дня. Угу. Чем эта встреча была резюмована? Вы вынесли какой-то документ? Чи это устная какая-то домовленность? Чем завершилась встреча? Значит, все вопросы, которые обсуждались, они будут в письменном виде изложены, направлены на администрацию. Перевизниками? Да, да, представителями перевозчиков. То есть они были согласованы. Предварительно мы на них дали ответ. То есть те вопросы которые мы э, решать беремся, которые мы уже начали решать. То есть эти вопросы все слышали представители правоохранительных органов, контролирующих органов. У нас есть уже общая схема взаимодействия. И самое главное, я хотел бы сказать, что перевозчики, они убедили, что есть диалог с властью и те проблемы, которые существуют на данном рынке перевозок, мы готовы решать. И наконец-то у нас наступило понимание того, что все-таки не ультимативным методом надо идти перекрывать дороги, устраивать забастовки, надо вступать в переговоры, доносить ту проблематику до нас, чтобы мы могли на уровне государства дальше вносить какие-то предложения по изменению в действующее законодательство, изменению нормативно-правовых актов каких-то, то есть это те постановления Кабинета Министров, приказы Министерств, ну и, конечно, изменения, возможно, В закони. Я вам дуже дякую за діалог. І нашим глядачам я хочу нагадати, що в нашій студії сьогодні був Олександр Чернявський, заступник голови обласної Кіровоградської обласної державної адміністрації. Пасі.